Добрый день. Мы продолжаем серию передач у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». Сегодня нас приютил кафе и камин кафе «Шоколад», находящееся по улице Профсоюзная, дом 45. А в гостях у нас вице-президент, исполнительный директор кластера биотехнологических и медицинских технологий Кирилл Каем. Добрый день. Также с нами сегодня наш ведущий журналист Елена Микшун. Добрый день. Кирилл, наша передача, она направлена на то, чтобы в такой дружеской атмосфере, в разговоре, но все-таки открыть некие интересующие и индустрию, и нас с вами вопросы, касающиеся, естественно, вашей профессиональной жизни. И, естественно, Сколково, это бренд, это известная всем организация, центр инновационный, фонд, бизнес-школа, много всего. И нам бы, естественно, сегодня хотелось поговорить больше о непосредственно инновационной составляющей, инновационном центре Сколково. Всем в индустрии достаточно хорошо известна общая модель Сколково. Да? Это поиск, соинвестирование в какие-то разработки, в нашем с вами случае касающиеся медицины, и дальнейший выпуск в жизнь этих разработок. И также достаточно много есть информации о том, что Сколково подходит очень четко к тому, какие разработки, какие инновации, так сказать, в каких она участвует, или центр в каких он участвует, а в каких нет. И вот здесь два вопроса у меня, какие вы видите приоритетные для Сколково сейчас разработки, направления. А второе, уже после этого, не кажется ли вам, что вот эти жесткие такие требования к жизнеспособности таких разработок на начальном этапе, возможно, отсеивают некие, возможно, очень перспективные, но пока еще слабенькие, недоразвившиеся, так сказать, идеи. Давайте по частям попробуем отвечать. На самом деле Сколково само по себе это в действительности фонд, прежде всего, для того, чтобы помогать инновационным компаниям. Вторым большим блоком, с чем мы занимаемся, это создание инфраструктуры как раз для этих компаний. И третий большой блок – это Скалтек, это университет. То, что касается бизнес-школы, это отдельная организация, наши добрые соседи, с которыми мы живем мирно, помогаем друг другу, но, собственно говоря, не являются они частью организации Сколково. С точки зрения подбора проектов и с точки зрения выбора критериев проектов, мы, как фонд сами по себе, используем для этого большую внешнюю экспертизу. Сейчас там только в биомедицинском кластере более 400 ученых и бизнесменов, 80% это ученые, 20% бизнесменов где-то. Все они подбираются по индексу Хирша, и более 50% этих ученых это зарубежные ученые. Поэтому критерии строгости отбора, они скорее находятся у них в руках. Это они оценивают качество проекта и его перспективы. Мы же со своей стороны делаем пресс-скрининг проектов, ищем проекты интересные и перспективные, чтобы запустить эту экспертизу. И в конечном итоге готовим проекты, помогаем им пройти все круги, связанные как с работой внутри фонда, получение гранта, получение поддержки, использование инфраструктуры, так и вне фонда, когда мы говорим о том, что мы акселерируем компании, объясняем, как продавать свою разработку, вместе с компанией ходим к индустрии, вывозим их на различные международные, российские ивенты, связанные именно с продажами IP в области биотехнологий. В отношении строгости и в отношении того, насколько проект ранний и оценки его перспективности, конечно, бы хотелось поддерживать всех, но это невозможно. Мы, будучи фондом, который государство совершенно четко нацелил на коммерциализацию и на то, чтобы в конечном итоге разработка вышла на рынок, к сожалению, не можем заниматься просто добрыми делами и поддерживать разработчиков. В России, как и в любой другой стране, существуют некоторые люди, которых мы называем грантоеды, условно. То есть это люди, которые на псевдонаучные идеи или относительно бесперспективные идеи пытаются получить государственную поддержку и в Америке, и в Германии, и в России в том числе. И нам, конечно, в рамках того, что мы выделяем безвозмездное финансирование,
которая невозвратная. Нам совершенно четко нужно отделить зерна от плевел. Да? Там нам нужно выбрать те проекты, которые совершенно точно сработают в дальнейшем на государство и на рынок. А вот у вас KPI вообще, ну, я имею в виду в организации, которую вы возглавляете, KPI в чем выражается? Это очень хороший вопрос. Он менялся на самом деле, и вот сейчас, наверное, вышел на свой оптимум в течение жизни фонда. Фонд начал работать в 2010 году. Ну, во-первых, сразу надо сказать, что у нас нет KPI по выданным грантам. И это было бы глупо стимулировать людей раздавать государственные деньги. Те KPI, которые есть, они связаны именно с коммерциализацией и с привлечением соинвестиций. Наверное, два самых важных. У нас любой проект, который получает грантовое финансирование, он обязан принести соинвестиции. В зависимости от стадии зрелости проекта, на ранних стадиях это может быть 25% соинвестиций, на более поздних стадиях или совсем на поздних стадиях это может быть 75% частных денег. Причем в качестве соинвестиций мы не можем, например, принять государственные деньги в виде контрактов Минпромторга или в виде денег, которые Минобрнауки дает. Мы или это венчурные фонды, разрешено с государственным участием, или это абсолютно частные деньги. Кроме этого, мы по КП, по KPI отслеживаем и отчитываемся по количеству людей, которые увлечены в исследованиях в стартапах. Мы отслеживаем и отчитываемся по той выручке, которую стартапы генерят. Они у нас генерят выручку. Ну, есть еще там ряд технических, таких более технических KPI. Я могу даже несколько цифр сказать по итогам 2014 года. В 2014 году биомедицинский кластер одобрил грантов, неправильно скажу, грантовый комитет одобрил гранты около 470 миллионов рублей. При этом вот на те проекты, которые получили гранты, соотношение где-то 50 на 50. Однако, если я посмотрю все частные деньги, которые были привлечены в экосистему по медицинским проектам, они превышают 1,4 миллиарда рублей. И выручка стартапов за прошлый год в биомедицинском кластере она превысила 2,3 миллиарда рублей. При этом стартапы могут как реализовывать собственные IP, они могут продукты продавать. Есть компании, которые достаточно большое число продуктов продают, в основном в девайсах пока. Я объясню потом почему. И они могут также оказывать услуги НИОКР по тем тематикам, которыми они специфически занимаются. Ну, например, есть стартап, который занимается биоинформационными технологиями. Они через 2 года планируют выпустить коробочный продукт по персонализированной медицине. Но сейчас, пока они ведут эту научную работу, они в состоянии уже большой фарме оказывать услуги исследовательские, они это делают. По поводу ранних проектов. И есть у нас такой инструмент. Мы способны ранние проекты поддерживать, и совсем ранние проекты мы можем без инвестиций поддерживать. Это гранты, так называемые мини-гранты, которые резиденты Сколково получают до 5 миллионов рублей. И это проекты, в которых, ну, условно, на стадии ранней доклиники. То есть уже мы не можем поддерживать грантами те проекты, где научная идея еще не подтверждена. Вот чистые идеи мы не можем, это задача Минобрнауки, у них есть целевые программы. Скалтех может... Чистая наука тогда. Да, Скалтех может этим заниматься. Скалтех может заниматься исследованием по направлениям. У них сделан центр прикладных исследований, по которым они ведут в целом направление. У нас в фонде четкое проектное финансирование. Приходит человек с проектом, уже есть данные in-vivo, есть определенные данные in-vitro, подтвержденные механизмы работы. И для того, чтобы, например, доделать раннюю доклинику и собрать больше данных, которые позволят пройти через большую экспертизу на большой грант, потому что иначе эксперты не поставят хорошие оценки, мы даем возможность им на ранних стадиях получить вот этот вот мини-грант. В расчете на то, что потом, получив большую доклинику, они придут и получат большой грант и смогут работать с ним. Биомедицинский кластер Сколково объединяет, как мы знаем, компании, которые работают над проектами инновационных препаратов, медизделий. При этом возникает такой вопрос: доля каких проектов, по вашим данным, больше при входе Сколково, да, в число резидентов Сколково, и доля каких проектов больше при выходе проектов, которые выходят на рынок непосредственно? Давайте я для начала скажу, какие доли, чтобы было понятно. Чуть более 50% это Drug Discovery, Drug Development, да, это лекарственные препараты. Около 30% это медицинские приборы, медицинские изделия, как диагностика, так и терапевтические медицинские изделия. И дальше, ориентировочно там по 10%, чуть меньше 10%, это регенеративная медицина и биоинформатика. Вот
приблизительно сплит такой. Когда вы говорите, что больше входит и что больше выходит, мы можем только определенные фотографии на определенные моменты делать, потому что длительность проекта по разным категориям, она разная. Условно говоря, если говорить по проектам, связанным с разработкой лекарственных средств, получается, что это с самых ранних стадий может занять и 12 лет, и 10 лет, и 15 лет, в зависимости от. Если говорить о медицинских девайсах, там срок меньше. В медицинских приборах это сроки, которые могут исчисляться 4-5 годами. По биоинформационным проектам это может быть 2 или 3 года. На текущий момент больше видим коммерциализации в медицинских приборах, просто потому что сроки маленькие. Однако первые лекарства, которые начинали разрабатываться вместе со Сколково на определенных этапах, да, вот там проекты, которые приходили в 2011 году, они начали, даже какие-то уже клинические данные, да, были по ним. Они уже появляют первые регистрирования Минздрава. То есть вот в прошлом году вышел препарат Резаверин, который имеет длительную историю вообще в России, но разработка хорошая, и это антивирусный препарат, который фактически конкурентен с известными препаратами там, некоторых швейцарских компаний, да, и воздействует непосредственно на причину заболевания, в отличие от массы заполонивших рынок иммуномодуляторов. Поэтому это такой хороший пример. Еще несколько препаратов у нас сейчас выходят уже на вторую фазу клинических исследований. При этом мы, как фонд, рассматриваем коммерциализацию не только выход изделия на рынок, собственно говоря, но мы считаем коммерциализацией, в том числе и реализацию прав IP, то есть out-licensing какой-то крупной компании, российской, зарубежной. И мы понимаем, что все-таки более поздние фазы исследований, самые дорогие, да и market access, выход на рынок, который стоит еще несколько сотен миллионов долларов, это, конечно, надо делать в союзе с индустрией. Кирилл, а вот вспоминаем прошлый год наше общение, вы тогда упомянули, что большое количество проектов, которые поступают к вам, с которыми вы работаете, они тем или иным образом связаны с IT, использованием IT в медицине или какие-то технологии. Сейчас, насколько я понимаю, если посмотреть, и вот по итогам вот конкурса FarmBiomed 2015, у вас достаточно много стало появляться проектов, непосредственно связанных с разработкой лекарственных средств. Это чем-то вызвано, что-то произошло на рынке или какое-то стимулирование произошло, что вот акценты того, что вам приносят, что вы берете и что вы совместно дальше развиваете, оно вот так поменялось? Нет, я бы не сказал, что это так. Я хочу, в принципе, поправить именно постановку вопроса. Когда мы с вами в прошлый раз разговаривали, мы говорили о том, что динамика по биоинформационным проектам, скорость их прироста, она вырастает. И это действительно так. То есть, если там взять прошлые годы, то доля биоинформационных проектов в кластере была не 10% и растет, а она представляла 3-4%. Динамика выше, однако все еще количество лекарственных препаратов и диагностиков является превалирующим. И это не специфика российского рынка, а это специфика мирового рынка. Мы в той или иной мере повторяем тот ландшафт, который существует, в принципе, в биотехнологиях в мире. Дело в том, что международные амбиции стартапа, который хочет стать резидентом Сколково, являются обязательным условием. Когда стартап доказывает свою инновационную идею экспертам, он обязательно должен прописать и объяснить, что данная инновация является не локальной и применима не только в России, а она является применимой во всем мире. То есть некий прицел такой на экспортный потенциал? Некоторый прицел на международную коммерциализацию, совершенно четкий. На текущий момент самым привлекательным платежеспособным рынком являются Соединенные Штаты. Поэтому, конечно же, мы, когда со своими стартапами работаем, мы объясняем им, что коммерциализоваться надо по двум направлениям. Естественно, это Россия и СНГ. И второе направление – это Соединенные Штаты и Европа. И мы взаимодействуем со специализированными компаниями, венчурными фондами, специализированными институтами поддержки, которые помогают нашим стартапам это делать в международном масштабе. И там у вас вот рейтинг – это все-таки США, Европа, Японии нету. Что с Китаем, с остальными странами? Рейтинг такой, как я сказал, да. То есть США самый привлекательный рынок. Посмотрим, к чему приведет Obamacare, который серьезно меняет ландшафт. Но на текущий момент, несмотря на то, что Obamacare уже 3-4 года, все еще американцы самый платежеспособный рынок.
Европа. С Японией и с Китаем мы очень активно сейчас работаем. И привлекательность китайского рынка серьезно растет, там очень хорошая позитивная динамика. По девайсам достаточно высокие риски, связанные именно с защитой IP на китайском рынке, но тем не менее мы движемся в этом направлении. По лекарственным средствам, надо понимать, да, что индустрия, в принципе, глобальна, и на китайском рынке, так же, как и на российском рынке, глобальные игроки одни и те же. Конечно же, хорошую разработку хочется продать глобальному игроку. Тем не менее, у нас есть несколько проектов, которые сейчас находятся на стадии подписания соглашений по совместному ресерчу последних стадий, да, collaboration research, последней финальной стадии, вторая фаза, третья фаза в Китае, и с тем, что права на реализацию в Китае передаются этим компаниям, с которыми наши сотрудничают коллеги. Кирилл, сможете поделиться данными, сколько успешных проектов с начала работы Сколково вышли на рынок? Именно медизделия и лекарственные препараты, которые уже на практике можно увидеть. Немного на самом деле, но это просто связано с тем, что фонд по отношению к средней длительности биологического проекта, он молодой еще. Длительность биологических проектов по отношению к тому, сколько фонд существует, она значительно больше. Я могу пример привести успешных проектов. Я уже упоминал трезоверин. У нас есть несколько онкологических препаратов. Я не могу давать названия, поскольку идут переговоры как раз с большой фармой о том, кто получит тот самый IP. Они находятся уже на второй фазе клинических исследований, с хорошими результатами идут. Это орфанные препараты, это препараты, связанные с онкологией, несколько препаратов такого рода. И в рамках поддержки коммерциализации эти компании, которые на этой стадии находятся, они только что были на Bio, и на Bio, собственно говоря, были на расхват. То есть провели большую серию переговоров с несколькими крупными компаниями, рассказывая о своем препарате, и вроде бы подписали какие-то уже даже предварительные соглашения. С точки зрения медицинских приборов, есть такой интересный очень проект, который к текущему моменту один из самых зрелых, уже продает свою разработку и не только на рынке России, но и в Турции, и в Соединенных Штатах, и в Японии. Этот проект связан со симуляцией обучения хирургов на робототехнических комплексах определенных. Называется он EIDOS. У них целый ряд симуляторов, которые позволяют хирургам, эндоскопистам и лапароскопистам. И сейчас они делают проект, связанный с возможностью оказания реанимации. Уже не только врачи смогут учиться, но и не врачи, парамедики и полицейские. И они успешно реализуют этот проект, продают уже с очень большой выручкой. У нас есть проекты, которые используют платформенные решения по разным препаратам, платформенные решения в области доставки лекарственных средств. По разным препаратам уже подписали соглашение на сумму более чем $200-300 миллионов на текущий момент с Big Pharma. Поэтому это дело движется, и надеюсь, что как только эти соглашения будут подписаны и препараты окажутся на рынок, в ближайших 2-3 лет мы ожидаем несколько таких препаратов. При этом каждый препарат для любого кластера, для любой биотехнологической компании, для любого центра поддержки это большое дело, потому что каждый из них несколько сотен миллионов долларов. При том, что success rate, да, в биотехнологиях в целом, особенно в области drug discovery, drug development, он от 2 до 5%, если брать с самых ранних стадий. Здесь мы все-таки измеряем эти проекты, о которых сейчас говорим, единицами, десятками или сотнями? На текущий момент у нас 240 проектов. Как я упомянул, половина, то есть около 120 проектов, это как раз драги. Поэтому, близко к сотням. Это большое число, потому что мы видим аналогичный опыт Гонконгского технопарка, Адлерсхофа, Хайдельберга. И количество проектов, которые они поддерживают, меньше. Мы достаточно большой объем работы проводим. При этом мы находимся в постоянном поиске проектов. У нас нет задачи иметь 500 проектов или 1000 проектов. Мы понимаем, что мы в той или иной мере, как фонд, ограничены экосистемой, территорией фонда, сколько офисов мы построим в конечном итоге. Но у нас ежегодно мы с каким-то количеством проектов прощаемся. Научная идея не пошла, команда распалась. То есть мы от 10 до 20 проектов ежегодно теряем, лишаем статуса. И нам надо их восполнить. Напоминаю, что я сказал, через эту тяжелую экспертную панель, да,
проходят далеко не все. Реальное соотношение проходит 20% на статус, 1 из 5. Это означает, чтобы 20 возместить, надо как минимум, чтобы 100 подали заявку. А чтобы 100 подали заявку, надо проектов 200 отсмотреть по вузам, по VC, и в России, и за рубежом. Поэтому это такой постоянный отсмотр проектов нашей ежедневной работы. Вот как раз здесь интересно, если посмотреть статистику фонда, то можно сделать некий такой вывод, что в 2010-х, 2011-х годах проекты, которые вы брали, они были, как бы, особенно в лекарствах, они были на более поздних стадиях своего жизненного цикла, и денег, которые вы и другие инвесторы в них вкладывали, они были гораздо более существенные суммы. А вот последующие годы, там, и вот 14-й, там, ну, условно говоря, некое такое обмельчание. С чем-то это связано? Неправильное слово, Герман. Да. Не обмельчание. Или большая эффективность вот этих инвестиций? Ну, на самом деле, ведь фонд, он создавался в чистом поле. Как с точки зрения физической, да, он строится в поле, так и с точки зрения ментальной. И, конечно же, те правила и те цели, и даже те процедуры, по которым мы живем, они менялись постепенно за эти годы, когда фонд существует. На тех этапах и количество людей, работающих в фонде, было меньше относительно, и правила были другие, по которым отбирался грант, и экспертировался грант, и как решал. Тогда даже не грантовый комитет был, а инвестиционный комитет, который решал. И в действительности фонд был более нацелен на более поздние проекты, рассчитывая, что скорость коммерциализации будет выше. В дальнейшем стало понятно, что качество проектов – это не степень зрелости. И даже более того, по более зрелым проектам риск в связи с большим объемом инвестиций – это все яйца оказываются в одной корзине, условно говоря. Именно поэтому, в том числе, более внимательно фонд посмотрел на рынок и лоцировал ту самую долину смерти, которая есть в инвестиционном поле. Да? То есть на более поздних стадиях уже индустрия должна подтягиваться. А вот то, когда проект уже есть готовые подтвержденные научные идеи, до момента, когда фактов и данных достаточно, чтобы частный инвестор дал деньги, здесь денег нет. Нет денег, да. Совершенно точно. Именно поэтому вот фокус был переориентирован, и мы в большей степени поддерживаем проекты более ранних стадий сейчас. Таким образом, мы диверсифицируем риски, мы можем поддержать больше ученых, которые занимаются прикладной наукой и делают полезные для страны разработки, создавая таким образом экосистему. Ну и по закону больших чисел процент должен быть, соответственно, при том же проценте количество компаний должно быть больше, которые вышли на финальную стадию. А вот если говорить о success rate, да, о проценте тех проектов, которые когда-то начинали со Сколково, которые в результате вышли или вот-вот выйдут в самостоятельную жизнь, так скажем. Насколько я понимаю, опять же, раньше целевым и ожидаемым success rate было около 25% от проекта. Фактически он получилось около 25%. Боюсь, что целевым вообще даже такая цель не ставилась. Да, даже цель не ставилась, что такое success rate. Сейчас же ожидаемые где-то там около 15%. Вот с чем это связано? Ну, на самом деле, как я сказал в самом начале, да, когда там было поддержано в 2010-2011 году 4 или 5 проектов, success rate он просто по факту получился, потому что одна из компаний выстрелила, что очень неплохо. На текущий момент, когда мы работаем с 240 компаниями плюс, конечно же, мы больше ориентируемся на реалистичные цифры, да, и ожидаемый success rate 15%, который значительно выше, чем в среднем биотехнологическом рынке. Это очень хороший результат, если мы на него выйдем. Почему выше, я тоже могу сказать. Именно благодаря тому, что очень жесткая процедура отбора. Как вы говорите, вот Сколково берет только те проекты, в которых есть перспектива. Ну да, наверное, когда мы государственные деньги распределяем, мы должны делать все то, чтобы самые сильные проекты получали деньги. Очень точно и очень точечно. Поэтому 15% это очень хороший рейт. В вашем функционале служебном, насколько нам стало известно, содержится такой пункт, как взаимодействие с госорганами. Вот такой вопрос возник. Скажите, пожалуйста, приходилось ли вам
скажем так, просить, выбивать деньги для проектов, которые не укладываются в ваш формат, но показались вам перспективными? Вот какие-то исключительные случаи такие были, чтобы получить финансирование под какие-то проекты интересные? Скажем, с долей риска какой-то, да, чтобы помочь. Мы решаем эти вопросы, но не в рамках конкретного проекта, а скорее на системном уровне. То есть мы совершенно четко поддерживаем переговоры наших стартапов с конкретными людьми, с конкретными компаниями. Это входит в нашу программу акселерации. Но это скорее не взаимодействие с госорганами, а это скорее взаимодействие с конкретными клиниками, с конкретными институтами, не знаю, там, с конкретными сетями клиник, даже такими, как РЖД, например. У нас достаточно хорошее тесное сотрудничество с РЖД. И это уже с VC, да, с венчурными капиталистами, с индустрией, с фармой. И это вот конкретная помощь в акселерации. Говоря же про госорганы, здесь значительно более сложные системные вопросы, в которых мы участвуем. Ну, примерами такими может являться, есть такая площадка, которая называется «Комиссия по модернизации экономики при президенте». Она тематическая, она собирается там пару раз в год по определенной тематике. Мы всегда на нее выходим с какими-то предложениями, чтобы в конечном итоге премьер и вице-премьер дали поручение по изменению законодательства, подзаконных актов, которые могут повлиять и облегчить реально ввод инноваций. Это может касаться и вопросов, связанных, что не прошло, например. Мы сейчас пытаемся это сделать, но пока мы не можем это пробить. За счет объема инвестиций игроков фармрынка в R&D, чтобы они какие-то дополнительные проценты давали для локализации. Таким образом, мы сможем от крупных игроков больше денег в R&D в России привлечь. Естественно, мы как Сколково в этом очень заинтересованы. И еще такой вопрос. Сколько перспективных проектов вот вы ожидаете в ближайшем будущем? Требуется уточнить, что мы означаем под перспективными проектами. Мы не перспективных проектов не берем. То есть, соответственно, если вот мы работаем с 200 из 40, значит, они все мечтают, что перспективные. Скажем, проекты, которые мы увидим потом в нашей системе здравоохранения, на нашем рынке. Мы чуть-чуть касались этого. Понятно, что нам хочется увидеть все. Я реалист. Если в делаем Drug Discovery, там мы в районе 15% видим success rate. Думаю, что 25-30% success rate в девайсах. В биоинформатике мы можем с учетом отбора и достаточной такой пустоты и инновативности рынка в районе 40% видеть. И по клеточным технологиям их немного, уже есть пара проектов, которые даже успели в это серое время получить регудостоверение Минздрава на свою технологию клеточную, несмотря на то, что закон отсутствует. Вот. Там, наверное, success rate будет ближе к 10-15%, как и в драгах. То есть в среднем, если взять взвешенные, наверное, получится, что около 20% дойдут до рынка у нас. Вообще, если вот так блоками, есть разработчики, у которых, как им кажется, замечательная, перспективная на российском международном уровне идея и наработки. Вот что им надо сделать? Если шельмецов убрать, да. Все так думают. В этом проблема определенным образом. Даже есть у нас масса анекдотов, у нас есть специальная папочка, куда мы складываем вечные двигатели. Вечные двигатели. Прямо у нас вот отдельные. Панацеи разнообразные, которые, значит, все это всего с неизвестным механизмом лечения. Даже есть анекдот. Приходит человек и говорит: изобрел вечный двигатель. Он говорит: как так? Ну покажи, как работает. Где тут у вас розетка? Вот много таких приходит. Вот куда им обращаться, собственно говоря? Очень простые шаги на самом деле. Что приносить? Во-первых, они могут просто сами по себе зайти на сайте заполнить заявку, даже еще не имея компании никакой, не имея никакого стартапа, просто частное лицо, понимая с тем, что у него хорошая разработка, уже подтверждена научная гипотеза, уже есть какие-то эксперименты, может заполнить заявку и отправить ее через сайт. С учетом некоторых бюрократических тонкостей, мы все-таки рекомендуем, чтобы мы ему помогли в этом, но это совершенно не обязательно. То есть заявки, которые проходят сами по себе. Мы просто сможем правильно ему оформить, подсказать, где что написать, и он в этом случае может обратиться в кластер на нашем веб-сайте www.sk.ru. Все это совершенно, даже все наши люди, которые работают там, залистингованы, да, то есть можно совершенно напрямую обращаться. После этого заявка проходит сначала вот эту внешнюю экспертизу, про которую я говорил, где эксперты говорят: да, соответствует инновационным приоритетам, да, совершенно четко проекты реализуем, да, имеет коммерческий потенциал.
получив эти ответы «да», в этом случае компания может уже озаботиться созданием юридического лица, подбором бухгалтера, инвестированием каких-то первых денег вот в эту административную часть, связанную не с фондом непосредственно, а с тем, что они российского налогоплательщика должны зарегистрировать. Да? Вот. И они становятся резидентом. Как только они стали резидентом, они сразу получают налоговые льготы. И сразу получают с большими скидками доступ к инфраструктуре. Вот таким примером такого доступа к инфраструктуре у нас есть дочерняя компания, которая регистрирует интеллектуальную собственность. Называется НАЦИС, Центр интеллектуальной собственности. Заявка PCT, заявка на международный патент, стоит для резидентов кластера 999 рублей. Кластера и фонда в целом. Да. То есть это льгота, которую фонд поддерживает. В целом она несколько десятков тысяч стоит такая работа. Плюс к этому все образовательные семинары, все учебы, которые есть, доступ к лабораториям, все это сразу есть. Сейчас на текущий момент у фонда 32 аккредитованных центра коллективного пользования. Которые осуществляют какой-либо сервис для... Да, то есть можно зайти в центр микроскопии, можно зайти в центр прототипирования, заказать прототип прибора. В центре микроскопии конфокальные микроскопы стоят, которые никто из стартапов себе позволить не может, естественно. Примерами учебы, например, мы только что проводили большую конференцию, которая называется «Клинические исследования в онкологии». При этом это был конкурс, где стартапы, которые работают с онкологическими проектами, писали свой план клинических исследований, делали свой дизайн, потом защищали его, потом one-to-one с менторами, с коучами, которые работают в ведущих компаниях, разбирали его подетально, заново переписывали его. То есть, по сути, те стартапы, которые прошли в финал, они получили, условно, услуг по созданию дизайна клинического исследования в онкологии, который исчисляется 100-150 тысяч рублей, как минимум. При этом они, естественно, ничего не платили. Это в чистом виде экосистемная поддержка фонда. Так что ждем всех. Добро пожаловать. А на каком этапе и с вашим участием, или все-таки они должны с собой притащить коммерческие деньги, с которыми вы соинвестируете? Или вы вместе с ними ищете? Те компании, достаточно большая доля компаний, которые вообще не планируют и не получают грант. Они работают на частные деньги сразу, у них есть своя какая-то разработка, они сразу оказывают услуги НИОКР, продолжают вести, условно говоря, биоинформационные проекты, которым не требуется большой доли инвестиций. Или девайс, который был уже проинвестирован когда-то, и они продолжают работать на частные деньги, уже оказывая услуги НИОКРа, им этих денег достаточно, чтобы клинику вести, чтобы в клинику его выводить. Вот такие есть примеры. Те же, кто хотят получить частные деньги государственные, безвозвратные эти гранты, они действительно должны озаботиться инвесторами. На ранних стадиях это друзья, дураки и собственные деньги, есть известная такая инвестиционная формула. И семья, friends, family and fools, 3F. И на более поздних стадиях это VC. Во всех случаях мы помогаем. Мы не дураков помогаем искать. Но у нас есть целое сообщество бизнеса. У нас есть, во-первых, отдельно выделенный департамент, который называется инвестиционный департамент. Он, пожалуй, является таким первым крупным инициатором, в том числе из законотворческой инициативы, который собрал бизнес-ангелов. Это частные инвесторы, люди, которые инвестируют свои собственные деньги в проекты ранних стадий, сеют. Так что есть такой пул. Есть отдельный пул аккредитованных венчурных фондов, которые занимаются именно подтягиванием денег от разных инвесторов, и инвестиционных, и собственных денег, для того, чтобы инвестировать в проекты средних стадий. И третья фаза, мы уже занимаемся непосредственно и сами как кластер, это стратег-инвесторы, это индустрия. Во всех этих случаях у нас регулярно раз в 2 недели проходит инвесткомитет. На каждый из них мы подтягиваем проекты из разных кластеров. На эти инвесткомитеты приходят и VC, и private equity фонды, и family offices, людей с деньгами. И с песнями и станциями мы эти проекты им продаем совершенно четко. И последний вопрос. Кризис экономический в рамках России и СНГ, он как-то отразился, стало меньше таких инвесторов или наоборот больше, стало у вас труднее реально бюджетные деньги использовать? Что-то изменилось или вы вообще никак не заметили? Давайте на несколько блоков ответ разобьем.
Первое – это бюджетные деньги. У нас в фонде как бы существует, ну, там, 3 больших блока бюджета. Первый большой блок бюджета – это гранты. Как я говорил, у нас нет КП по количеству выданных грантов. Мы как бы стараемся выдавать их только качественным проектам. Вот эта вот часть бюджета государственного не сократилась ни на копейку. Есть достаточно второй большой блок, связанный с административными расходами и связанными с расходами на управляющий аппарат. Там прошли определенные сокращения. В действительности мы сократили какое-то количество мероприятий, стали больше спонсоров на мероприятия подтягивать. То есть вот это крупное мероприятие, которое нашло стартап-тур и стартап-вилледж, когда мы объезжаем там более 15 городов, когда мы потом собираем 12 тысяч человек на территории Сколково, по сути, было проведено за деньги спонсоров и за билеты, которые мы продали. То есть люди готовы платить за то, чтобы прийти и посмотреть, как инновации работают, поучаствовать в сессии. То есть, ну, условно, там активность не сильно сократилась. Есть третий блок, связанный с университетом, там тоже были определенные каты по бюджету, но в принципе как бы там никто там массовых никаких сокращений не было, все те профессора, которые работали, они работают, и студентов, и первый выпуск только что он прошел. Это Кат, обрезание, отсечка. И это касается вот этой части. Второй блок, который связан для нас с деньгами очень серьезно, это индустрия. Вот буквально там 2 недели назад у нас была большая делегация из штаб-квартиры американской, одной крупной известной компании, активной на российском рынке. И на наши вопросы о кризисе они стали смеяться. Они сказали: коллеги, мы с вами обсуждаем проекты, которые на рынке окажутся через 10 лет. И мы с вами предвидим будущее. За эти 10 лет геополитическая ситуация в обе стороны изменится еще несколько раз. Поэтому вот в отношении стратег-инвесторов нас это вообще не беспокоит. Главное – хорошая разработка. Третий финансовый блок, который, наверное, наиболее остро отреагировал на кризис, это венчурные деньги зарубежные. Там у них оценка рисков, она достаточно технологична. И при принятии решения формирования портфеля странового по новым проектам, один из коэффициентов при расчете риска и андеррайтинга портфеля вставляет страновой коэффициент. Естественно, страновой коэффициент ухудшился. Да, поэтому сейчас мы больше работаем с российскими деньгами и с восточными деньгами, как это ни парадоксально. То есть у нас значительно больше увеличился объем работы с китайскими инвесторами, а Китай сейчас, условно, как бы экономика очень такая сытая, поэтому вот мы просто переформатируем потоки. Венчурных инвесторов американских, что болезненно для биомеда, потому что, ну, как я говорил, вопрос смарт-инвестор, да, он очень важный для биомедицинского направления. Конечно, там еще один фактор сыграл. Это особенно заметно в девайсах. Они достаточно плотно работают с программой Минобороны США. По понятным причинам. Все то, что относится к экзоатлетам, к интерфейсу мозг-компьютер. И, конечно же, они сказали: вы знаете, мы не хотим с вами прекращать сотрудничество, но на ближайший год, вот в связи с тем, что у нас такие тесные взаимоотношения с заказчиком, мы поставим на холд. Ярко не можем это делать. Да, поэтому, ну, вот это вот, наверное, вот такой вот острый момент, но он не безвыходный абсолютно, да, просто больше денег с Востока сейчас приходит. Ну, вот про Европу я могу сказать такой пример хороший. Несмотря на то, что вроде бы отношения такие тяжелые, сейчас есть санкционный список, тем не менее на стартап-вилледже в прошлом месяце мы подписали договор с финскими инвесторами, которые дают деньги, и с биопарком Турку, который дает экспертизу по строительству условно филиала биопарка Турку на территории Сколково с общим объемом инвестиций $200 миллионов, 20 тысяч квадратов биологических лабораторий будут дополнительно. Ну что ж, а мы будем прощаться. Хотел бы напомнить, что сегодня в гостях у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник» в этом кафе «Шоколад» на Профсоюзной 45 был Кирилл Каем, представляющий инновационный центр Сколково. Спасибо большое. Спасибо большое. Спасибо большое. Всего хорошего, увидимся.